А ваши близкие... Переживает, переживает, пошли переживает. туда воевать, нет? Пошли туда воевать? У меня двое детей там. О, и вам не интересно. И вам не интересно. За их жизнь мне интересно. А, за их. За остальных. А, за их. Да. Без разницы. Интересно. Как вы, как вы... какую сумму вы надеетесь за них получить? какую сумму надеетесь за них получить? За них получать какую-то сумму? Ну да. Думаете, они ну сдадутся, да. что ли? А при чем тут сдаваться? А как? Ну, просто компенсации, а там, разные компенсации? Есть. там разные Бывает есть. Пачка мельмен... Бывает пачка пельменей, пачка пельменей. где-то барана дают. Где-то барана дают. За погибшего. Я вообще этого не в курсе. Не? За погибшего? Да. да. У них не, не да. было приказа умирать от мамы. А. А. Если приказа от мамы Если не было, от мамы то значит не умрут. Значит, не умрут. Да они не умрут. Братья, Дехай знаем, мы за Украину. Нет, почему нет? -то? Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Ой, а мы с вами Привет, встречались. Ой, а мы с вами встречались. Вы с вами встречаетесь? Не, мы с вами не встречаемся, Нет, я мы, мы с вами, вами раньше... Видел. С вами раньше Возможности, вариант. Да. да. Как вы себя сегодня чувствуете? Как вы себя сегодня чувствуете? А, Да? Потому да? что все, все меня нахуй послали. Ой-ой-ой. Ой а, да. а что такое? Хоть бы вы а что такое? Не знаю, не в курсе. Не в курсе. Хоть бы вы покажу, чтобы сходить куда-то, да? Угу. Дорогу. Дорогу никто не показывает, понимаешь, нет? Я понял. А что? Истосковались? А Истосковались? Нет, потому что я русская. А вы русская? А вы русская? Да. Ясно. А ну вы... тоже пошли меня. Ясно. Не, не, я а? с вами общаюсь. Не, я. я с вами общаюсь. А вы по какому поводу злоупотребляете? Да. По какому поводу злоупотребляете? А то это волнует? Не, мне просто интересно. Кого-то вам Нет, Может у вас какой-то повод уважить? А потому вас... что... Да, Нет, потому, знаешь почему? Ох, это было вчера. Я вчера не могу вернуться. Ладно. У меня детей санули в живот. Кто? Вот. Кто? А я иду, то жизни не У меня сына, сына, его ранение в живот. Где? Где? Что? А сын где? А сын где? На Украине он. Да? Проюет. Да. Да. А зачем же вы его туда отправили? Нет. А зачем же вы его туда отправили? Я отправил девчонку. Что ли, а? Алло, я отправила ребенка. Ой, а я Ты вас, что, ск... певшую, а я вас кажется, помню. Подожди. А я вас, Ты кажется, помню. Ли, а? У Скажется вас не же не два дела. сына воюют. Да. да. Да? Да. Ой, я вас помню. Помните, mm -hmm. я вам желал, чтобы они вернулись домой с самоварами. А что такое самовар? Да не важно. Да не важно. Ни один такой не вернется, понимаешь, нет? Вы еще, помню, говорили... Я молюсь. Помню, говорили. да, вы молитесь, нет. и мама, приказа, нет. Умирать нет. Не мама умирать не приказа умирать не давала. Да. да. Да, помните? О, я ж помню да, вас. Помните? Мы общались. Да. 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 Мы общались. Так что, кар... нет, карма, настигает, да, карма, карма, настигает, да, все-таки? Карма настигает, да, все-таки? Нет. Он ранен. нет. А. нет. Он ранен. А, да. Надеетесь выживет? Немедленно. Надеетесь выживет? Он-то он, -то он ну, да. А, да. Вы меня простите, конечно, да? Угу. У всех, ага. у всех свои проблемы в жизни, да? Ага. Как вы ненавидите русских? Почему не знаю? Потому что ваш сын ушло. пошел в Украину. Потому что ваш сын пошел Или в Украину. вы его туда отправили? От у меня. мое, У меня сын работал в армии. Ага. Да? Ага. И его просто приказали идти. Да. А ты за Путина голосовала? А ты, а ты за Путина голосовала? Я никогда в жизни. Не, не голосовала? Никогда Нет. в жизни. Голосовала? Нет. А, никогда в жизни. Рада, ты рада, что Путин угробил твоего ребенка? что Путин угробил твоего ребенка. Он ничего не сделал. Что ничего не сделал? Путин? А Путин? Что не жал, ничего не сделал? Путин? Путин. Путин угробил не твоего ребенка. Ребенка? Нет, мои дети, никто не имеет права трогать, понимаешь, потому что я мать. Я ходила. Твои Это дети, мои дети преступники. Твои дети преступники. Твои дети твои преступники. И, и они понимаешь? будут на территории, и буду на территории Украины уничтожены. Пошел ты на... Не надо, не, украина, украина, не, не надо. не исчили. Ладно, я надеюсь... При у, следующий... тебя, у тебя есть дети? Я на, след... на следующий раз, на следующий когда мы с тобой встретимся, раз. чтобы Я ты раз. выпивала за упокой следующего, Давай. Давай. Сейчас найду. Давай. Сейчас найду. Давай. Давай. Э, була она, была. Я прикреплю тут ссылочку на то видео, где она рассказывала, что мама приказа не давала умирать. Блин, сделаю, сделаю посылание. Подивитись, яка вона там була впевнена. А зараз щось синочка в живіт ранили і бухає, дуже бухає. Вона тоді була трошки трезвіша. Нічого, нічого. Ще раз переконуюсь в тому, що тут чатрулетки далі ще буде цікавіше. Це ж, уявіть, скільки отут таких впевнених будуть починати потім сльози лити. Добрый, добрый вечер. вечер. Да, добрый вечер. Э, я из Московского город электросталь. Вы откуда? Откуда? Из какой области? Э, Московского а, город электросталь. Я из города Кривой Рог. А. Э, по украински разумеете? Так и разговариваю украинский. Э, я тоже разговариваю украинскую мову. Довго не спілкувався, тому прошу простити мої помилки в українській мові. Но дуже хочу спілкуватися з українською мовою. Моя українська теж недосконала, так що не хвилюйтесь. Ну так, да, так. Да. Я бачу українські канали, там такий служжик. Ну. Я, ну. я вчився на письменниках українських, на українських поетах. Угу. Я закінчив під Одесою, українською мовою, українську класику. Супер. А зараз я. Я бачу відео, там, яка жінка кричить: Давай швидко, Ну, це ж, давай швидко. Ви ж розумієте, що, скажімо так, у нас до кінця. Ну, до кінця, поки не закінчився, поки існував Радянський Союз, то у нас цей була асиміляція агресивна російської мовою. То... Ні, тут я з вами. не, не... Я не в Радянському Союзі. Ну і що? Да, я в Радянському Союзі вчився під Одесою, І що не було у нас була українська мова. Я розумію, що у вас була українська ні, ні, мова, ні. але дискримінація української ні, вона, мови вона, була вона, дуже сильна. Та це ви брешете? Ні, я не брешу. Ні, тому що я вчився, у нас усі приклади були по українській мові. Так. У нас була радянська мова, була ну, російська мова. В якому році була? ви навчалися? Е а десь ка Ні, в якому, році, в якому році ви навчались там. З 79 по 83. -ій. По 83 рік. А цей диплом. Чи диплом, чи екзамени на якій мові ви здавали. На українській. Та неможливо це. Ну. Там, ну, десь у мене там диплом з. Зі школи. Ні, ні, ні. Довго шукати. Мені, але... мені здається, здає ви... що ви мене обманюєте. Добре, у мене до вас питання. Як ви, як ви вважаєте, Путін, Путін добре зробив, що почав СВО чи ні? Так. Що? Добре. Добре? Добре, так. Да. А чому? Чому а, ви так Тому вважаєте? що. А давайте так. Давайте. Ну. Я вам на зустріч задам питання, не тому, що я питаю за питання, ні. Я, я... Скільки дітей вбили донецькі війська? Скільки дітей вбили донецькі війська? По-перше, да, По я не, не знаю. Що вони? Послухайте, давайте ви мене а. Не, не перебивайте мене. Я вам відповім а, ні, ні, ні. відповім. Дивіться, по-перше, я не знаю про які донецькі війська йдеться річ. Бо були донецькі війська сформув... сформовані. Перший і другий корпуси. Перший і другий армійський корпус. Один в Донецькій. Базувався другий в Луганській зі штабом в Новочеркаскі. І там були верхушка була московська, офіцери були московські, і вони набирали місцевих зрадників і сепаратистів. От то я не знаю, скільки а... вони вбили дітей. А взагалі-то із за цього конфлікту, який розразився на Донбасі, то загиблих було по обидві сторони, там 14 з половиною тисяч дітей теж я не знаю який е -е, відсоток від цього по, -по, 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 по обидві сторони, це <твертур> так. така добре. Тоді... Ви сказали сепаратисти. Так. Хто, так, хто такі сепаратисти? Сепаратисти це громадяни України, які виступали за відокремлення українських територій. Це називається сепаратизм. О, так от, вони не виступали. виступали. Вони сказали, ні, ні. Що ви, ви почитайте, ви, ви подивіться документи. Вони сказали, що ми з Україною. Только мы будем, ну, как-то по-украински, господи, Якщо, якщо вам складно давайте так, якщо вам складно розмовляти українською мовою, тим паче я дивлюся, що ви взагалі ну, ніякий не патріот України, а ну, скажімо так, ви на стороні Російської Федерації стоїте, тому я з вами українською мовою розмовляти не буду. З расистами я розговорю ісключительно на рускому язикі. А, то есть, находясь на, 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 на Украине, не в Украине, а по правилам русского языка на Украине, вы говорите на языке оккупантов. находясь в Украине с расшистом. На, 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 Укра... на Украине. По-русски на Украине. Не квакай, не квакай. Если вы со мной разговариваете украинскую мову, то вы говорите в Украине э, см... российскую да, мову, да, да. то день на Украине. Смотрите, я вам скажу да. так: вы, э, вы едете в Украину, а если вы хотите ехать на ТО, нет, нет, нет. то вы можете идти на Как вам такой вариант? А, скажите, пожалуйста, почему, вот сколько я не общаюсь с украинскими людьми, ага. они всегда грубят. мы Употребляют матерные слова. Ну что? Что не, не, не да. да. Постоянно, в чату рулетки постоянно э, употребляют материнные слова, обзывают последними словами, а потом отключается. Ну, я, не, я, не я не думаю, наверное, я думаю, наверное, ну, по... я почему думаю, вы, вы слышите, Почему да. вы вместе со мной разговариваете? У вас, э, у вас никакого Нет. такта в общении нету, да? Нет, почему есть? Нет. Я вам пытаюсь сказать, я не договорился. Я услышал праздник, вас. Меня... Я услышал. А, Делайте да. паузы. И то есть... вы тогда сможете слышать меня. Во-первых, э -э, быдлотость присущая российскому народу. Это первое. Во-вторых, я не знаю, с кем вы там общались. Со мной, когда вы общались, вы ни одного матер -э матершиного слова не слышали. Единственное, что я сейчас сказал, что если вы. Единственное, вы верите. Единственное, вы что вы от меня услышали, это на это на предложение сходить вам на Вы же хотели на, поэтому если нет, если нет, если, нет, если нет, на нет. то на, если вы, вы то про... в Украину. Вот, если вот. в Украину то в Украину, Еще раз. если на то на. Еще раз, вы употребили матерное слово. Ну, вот что? только что вы сами себе а, противоречите. А, а, я вижу, вы даже покраснели немножко, засмущались, да? Да нет, нет? я покраснел, не, температура, не, я болею. А вы болеете? Я думал, вы засмущались. Вам, наверное, ну вы же никогда в жизни матерных слов ну, не вы. Нет, все нормально. Хорошо, да, ладно. Я не хочу тратить на вас свое знаете, драгоценное э, время. За... Да. Э, мне... я, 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 я вас, ректор, я ну, вас э, раскусил. Вы обыкновенный, э, ну да, у вас <с украинские корни есть, но вы обыкновенный предатель или или манкурт. Я не знаю. У вас там что-то пиксели. Ну ладно, пошел, ты вообще в бан. Що він там мені на, на груді своїй хотів показати. Може, Сталіна. Щось в нього зображення бачили, як лагає. Геть, слабе було зображення. Українське. От... Блін, в мене вже такий досвід а це в спілкуванні тут з ними. я просто їх уже шкірою відчуваю. От я одразу зрозумів, що щось не то. От, Одразу зрозумів, що щось не то.